Малая девочка. Нет, теперь здравствуйте еще раз. Начнем нашу традиционную пресс-конференцию. Она уже вошла в хорошую традицию. Мы к вам приехали в рамках гастрольного тура проекта «Лед и пламень». Впервые, это первый город тура. Но прежде чем я расскажу обо всем, я думаю, что я бы хотел, чтобы вы задали вопросы нашему гостю, который бесспорно является украшением любого мирового шоу, и в частности я очень рад, что он принял наше приглашение, и это наше уже не первое сотрудничество, а в этом году уже мы работали вместе в Москве, и наше сотрудничество со Стефаном Ламьелем, я думаю, будет очень плотным и в дальнейшем, потому что я всегда восхищался его талантом как фигуриста, и для меня большая честь то, что он согласился принять участие в нашем шоу, поэтому я бы сейчас попросил вас в первую очередь задать вопросы Стефану, чтобы его отпустить, и он отправился тренироваться, потому что он приехал только что в наш замечательный город, поэтому вопросы Стефану Ламьелю, после чего мы его отпустим. Задавайте. Недавно в интервью журналу «Лед» Елене Войцеховской вы спрашивали о рецепте борща. Хотели научиться его готовить. Научились ли вы в итоге готовить борщ? Alors, j'ai encore pas essayé. Я еще не попробовал. Mais dès que je vais avoir un peu plus de temps, c'est promis, je vais être le master du борщ russe. Но как только у него появится свободное время, он сразу же станет мастером этого великого искусства приготовления борща. Стефан, вы гуляли по Москве несколько часов. Какие сувениры с этой прогулки вы из Москвы увезли? И второй вопрос. У вас очень много подаренных вам поклонниками божьих коровок. Когда вы откроете музей божьих коровок? Vous avez eu la possibilité de revenir quelques-heures à Moscou. Est-ce que vous avez acheté quelques souvenirs et qu'est-ce que vous avez acheté? Et la deuxième question, en ce qui concerne les coccinelles, donc vous les collectionnez toujours. Est-ce qu'un jour vous irez en musée des coccinelles, que ce soit à la maison ou ailleurs? Donc j'ai vraiment pu apprécier donc la ville de Moscou la dernière fois que j'étais ici. C'est vrai qu'à chaque fois que j'étais ici, j'ai pas vraiment visité, c'était surtout l'hôtel patinoire, patinoire hôtel, hôtel patinoire, aéroport, et c'était fini. Donc la dernière fois, j'ai pu profiter pleinement de la ville et j'ai apprécié, il faisait beau, chaud, et l'esprit m'a comblé. Значит, обычно, когда я приезжаю в Москву, сюда, в Россию, в Петербург, путешествие сводится к катку, аэропорту, отелю и так далее, то есть не было никогда особой возможности. Последний раз действительно получилось узнать Москву, погулять в Москве, была хорошая погода, вот, и я действительно смог почувствовать атмосферу этого города, мне очень понравилось. Вопрос по сувенирам. Я перевела, я думаю, как все concerne les souvenirs. Non, j'ai pas pu acheter de souvenirs. Не было никакой возможности купить сувенир. Et pour les coccinelles, donc les coccinelles, j'ai plein de cartons chez ma maman avec plein de coccinelles dedans de toutes sortes. Ça peut être des peluches, ça peut être des petites médailles, ça peut être, je sais pas, des cendriers. Il y a vraiment de toutes les sortes de coccinelles. Et ça serait super un jour de pouvoir ouvrir cette collection au public. Pourquoi pas pour venir découvrir toute cette collection. Действительно, у меня дома, у мамы несколько коробок с божьими коровками. Это могут быть и мягкие игрушки, какие-то фарфоровые в виде пепельниц и совершенно любого вида. Вот, и почему бы нет, как-нибудь однажды показать всю свою эту коллекцию. Вот было бы интересно. Стефан, скажите, пожалуйста, нам стало известно, что в недавнем времени вы были на спектакле, на премьере спектакля Ильи «Огни большого города». В скором времени премьера также будет здесь, в Санкт-Петербурге. Ваше мнение хотелось бы узнать об этом спектакле. Спасибо. Donc, bientôt, ça sera ici à Saint-Pétersbourg. On aimerait bien savoir en avance votre opinion sur cette spectacle. J'ai été très impressionné de voir le spectacle d'Ilia à Moscou la dernière fois que j'étais ici. Premièrement parce que entre les patineurs, on sent qu'il y a une très belle énergie, c'est devenu presque une famille. Et Я получаю впечатление от спектакля,
мероприятием. В первую очередь потому, что чувствуется, что между фигуристами очень приятная атмосфера, и действительно все фигуристы стали как одна большая семья. Et je pense que ça c'est très important aussi pour transmettre des émotions. Si entre les patineurs il n'y a pas de lien, après tu peux pas transmettre au public. Donc ça c'est la première chose que ça m'a sauté aux yeux. И действительно это очень хорошо, потому что только таким образом можно передать всю энергетику публике. Если нет связи каких-то хороших отношений между фигуристами, то, соответственно, публика тоже не почувствует. Это первое, что меня привлекло и бросилось в глаза. Ensuite, dans cette famille, il y a bien sûr les meilleurs patineurs du monde, donc ça fait automatiquement un super show. Et puis je dirais que la dernière chose, c'est la production. C'est une grande production avec des très très beaux décors. Il y a de la très belle musique live, des super danseurs. Donc tout ça est très très bien dirigé. Et je pense que ça attire un public très ouvert, que ça soit un public féminin, un public masculin, ou bien des jeunes, des moins jeunes. Il y a pour tous les goûts. Ну и, соответственно, это участие великих звезд, мировых звезд фигурного катания. Вот. Также это замечательное шоу с точки зрения музыкального сопровождения. Очень много было звезд и живой музыки, что действительно дает этому шоу огромный плюс. Вот. И оно ориентировано, в принципе, на любую публику, на людей постарше, помладше, мужчин и женщин. То есть, соответственно, открыто для всей публики, для всей аудитории. Здравствуйте, Стефан. Скажите, пожалуйста, вот если предположить, что вам Илья делает предложение об участии в шоу постоянно, допустим, как Алексей Гудин и другие одиночники, если помечтать, что это такое состоится, то кого бы вы из знаменитых артисток, ну, вообще мирового уровня, хотели бы видеть в паре? Ну, можно несколько вариантов. Si un jour il vous propose de participer dans ce projet, donc, le show, qui parmi les grands stars mondiales vous devriez choisir pour vous, voilà, pour patiner? Donc une star ça peut être une star de cinéma aussi. Oui, une star de cinéma, voilà, comme ici, pour créer un partenariat comme Diagoudine avec quelqu'un des stars, tout ça. Vous pourrez choisir plusieurs variantes, voilà, c'est intéressant. Là, je prendrais bien, je sais pas, qui est-ce que je prendrais bien? Je prendrais bien Britney Spears en fait. Britney Spears, я думаю, переводить даже не надо. Ну что, тогда давайте отпустим Стефана, поблагодарим его. Извините, есть еще один вопрос, Илья. Стефан, расскажите, пожалуйста, на своих ближайших планах на Новый год и на январь месяц по шоу, по своим, по программам. И что мы сегодня увидим? Спасибо. Donc, quelles sont vos planifications les plus proches pour les fêtes, pour le mois de janvier et pour ce soir aussi? Qu'est-ce qu'on verra? D'accord. Donc ces prochaines semaines, donc vendredi prochain en Europe, en Suisse, on va fêter Noël. C'est une célébration qu'on fête en famille. Donc j'aurai ma grand-mère du Portugal qui sera là, et mes parents, mon petit frère. В ближайшую пятницу в Швейцарии, как и во всей Европе, мы будем праздновать Рождество. Вот, соответственно, приедет моя бабушка, братья.